я гражданин россии постоянно проживаю на территории украины имею вид на жительство в украине поэтому я призываю граждан российской федерации проживающих в россии не верить в пропаганде официальных источников телевидения радио и других средств Путинской пропаганды. Я уже много лет живу здесь и никаких претензий к украинскому правительству, украинскому народу по поводу дискредитации по национальному и гражданскому признаку не имею. Говорю на русском. Хорошо понимаю украинский. Мой старший сын которому 24 года и который родился в Российской Федерации, выбрал гражданство Украины. Моя жена, урожденная в Украине, гражданка Украины. Мой младший сын, родившийся в Украине, еще не совершеннолетний, ему 11 лет, но я думаю, что он тоже будет станет гражданином Украины. Я не меняю гражданство Российской Федерации лишь по одной причине чтобы имел право голосовать во время выборов, которые проводятся в Украине против администрации Путина, его комарилии, его личности. Потому что только выборами и только общественным мнением российских граждан можно... Убрать от власти надоевшего всей России этого бывшего КГБшника. Я считаю своим долгом день, когда российские войска захватили и заблокировали украинские войска в Крыму и ходят с оружием по крымским городам и селам выйти и высказать свое мнение для граждан России.